Сегодня отправляемся во Владимирскую область. Есть там такой поселок, Муромцево называется. Там находится замок. Замок Владимира Храповицкого. Владимир Храповицкий – это лейб-гвардии полковник. Кстати, учился в Царском Селе в лицее. Потом служил, затем вышел в отставку и проявил огромные, или большие, так скажем, успехи в бизнесе. Заработал денег. Поехал во Францию к своему другу. Увидел замок. Решил построить такой же. Кстати, француз сказал удивительную фразу: «Вы в России такой не построите». Он построил. То, что он построил, мы с вами увидим.